И пусть ваши слова звучат свободно и легко. Общение с миром – это возможность облачить в слова то, что находится в сердце, в уме и в глубине себя. Обратиться с этим к миру и Вселенной, когда вам важно обратиться. И можно задать себе вопрос: каков мир для вас? Это дружественная среда, которая помогает и поддерживает? Или это враждебная среда, которая препятствует и мешает? Или это нейтральная среда, как глина, из которой можно лепить что угодно? И эти вопросы – первый шаг для ответа про то, какие отношения с миром у вас.